Привет, друзья! Вы на канале VIP-реклама. Сегодня мы поговорим, как убрать белый фон в фотошопе. Это делается очень просто. Первое, что нам нужно сделать, это убрать вот этот замочек. Мы два раза щелкаем на слой, нажимаем ОК. Далее выбираем инструмент «Волшебная палочка». Нажимаем на белый фон для того, чтобы программа выделила то, что нам нужно. Ставим галочку в верхней панели «Смежные пиксели» и щелкаем еще раз. Есть. Мы получили с вами выделение, но оно все еще не такое, как нам нужно, поскольку вот здесь, в этой части и в районе плеча нам нужно, чтобы выделение было ровное. Зажимая Shift, выделим оставшиеся части, которые не выделились. И внизу выберем тень в том числе. Есть. Для того, чтобы выровнять наше выделение, нам нужно выбрать инструмент лассо и, зажимая клавишу Alt, у вас появится минус. Аккуратно выбираем мышкой то, что ту область, где нет белого фона. Можно взять инструмент лассо другого типа. Оно выделяет ровные области. И тоже с клавишей Alt подровняем немного выделение. После того, как мы выделили весь белый фон так, как нам нужно, мы нажимаем клавишу Delete. И вот что у нас получается. Чтобы снять выделение, выбираем инструмент, прямоугольная область, и нажимаем на пустом месте один раз. Дальше сохраняем нашу картинку либо в формате TIFF, либо в формате PNG. Формат PNG позволяет сохранять изображение без фона. Все, друзья, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Пока!